Каса-1000 – это масштабный энергетический проект, который охватывает Центральную и Южную Азию. Высоковольтная линия электропередачи пройдет через 4 государства – Кыргызстан, Таджикистан, Афганистан и Пакистан. В рамках проекта будет построено 1400 километров ЛЭП и 2 преобразовательные подстанции. Проект оценивается более чем в $1 миллиард США. Его запуск откроет возможности торговли электроэнергией. Речь идет об 1300 мегаваттах, то есть мощности, которые есть в избытке в летний период в генерирующих странах Кыргызстане и Таджикистане, пойдут на продажу в Афганистан и Пакистан, в страны, испытывающие дефицит электроэнергии. В итоге от прибыльного энергопроекта выигрывают все участники. Началу реализации проекта предшествовали годы переговоров, согласований, экономических расчетов и создания технической документации. Первый документ – меморандум о взаимопонимании по развитию Центрально- и Южноазиатского регионального электроэнергетического рынка подписан еще в 2007 году в Кабуле. Технико-экономическое обоснование проекта готовилось до 2011 года. В 2021 началось активное строительство. Линия 500 киловольт Датка-Сукт. Ее протяженность 483 километра. По ней излишки электроэнергии из Кыргызской республики пойдут в республику Таджикистан. В городе Санктуда будет возведена преобразовательная подстанция на 1300 мегаватт. Между подстанциями в городе Ригар и Санктуда будет построена 115-километровая линия электропередачи 500 киловольт. Далее линия тянется через весь Афганистан, перевал Саланг до города Кабул и выходит в Пакистан до города Наушера. Длина этого участка 750 километров. Из всего проекта более 1/3 воздушных ЛЭП 500 киловольт приходится на Кыргызскую республику. Это 455 километров от подстанции Датка до границы с республикой Таджикистан. Маршрут создавался так, чтобы он проходил преимущественно через малонаселенные районы Баткенской, Джалалабадской и Ошской областей. Из общей стоимости Каса-1000 в $1 миллиард 160 миллионов США 185 миллионов составляет часть Кыргызской республики. Финансирование берут на себя доноры – Всемирный банк, Исламский банк развития и Европейский инвестиционный банк на льготных для Кыргызстана условиях со сроком от 25 до 40 лет. Однако кыргызская сторона планирует окупить средства примерно за 15 лет за счет экспорта электроэнергии. По расчетам, в Кыргызстане генерируются излишки электроэнергии в период с мая по сентябрь. Причем продавать электроэнергию Кыргызстан будет по установленным международным тарифам. Для своего же населения тарифы останутся внутренними. Специалисты также отмечают, что жители республики не столкнутся с дефицитом электроэнергии. Внутренний спрос остается на первом месте. Для этого подготовлен план поставок на 15 лет вперед. То есть при хорошем менеджменте в энергосекторе и вводе новых генерирующих мощностей больших и малых ГЭС, страна может быстро не просто окупить инвестиции, но и хорошо заработать. Ориентировочная выгода Кыргызской республики – около $80 миллионов от ежегодного экспорта. Это первый коммерчески выгодный проект в секторе энергетики за всю историю независимости республики. Он даст Кыргызстану хорошую возможность на обновление инфраструктуры энергетической отрасли. В Кыргызской республике ЛЭП пройдет рядом примерно с 25 населенными пунктами. Там, где линии невозможно провести в отдалении, будут переселяться местные жители, но НЭСК старается по максимуму избежать таких ситуаций. Определен коридор строительства в 90 метров. Это расстояние, безопасное для жизни и здоровья людей. Земельные участки вблизи и под ЛЭП можно без риска использовать для сельского хозяйства, разведения и выпаса скота, строительства социальной инфраструктуры, не нарушая нормы охранной зоны вблизи линий электропередачи. Местные сообщества, расположенные вдоль ЛЭП, будут получать отчисления в виде 0,1 цента с каждого экспортированного киловатт-часа. Это предусмотрено Генеральным соглашением стран-участниц Каса-1000 на развитие регионов. Кроме отчислений за киловатт-часы, предусмотрен отдельный проект поддержки местных сообществ. Он реализуется Агентством развития и инвестирования сообществ Кыргызской республики в сотрудничестве с фондом Агахана и охватывает 77 населенных пунктов, 36 аильных аймаков и 5 городов Баткенской, Джалалабадской и Ошской областей.
Всего выделяется 11 миллионов долларов. Сумма будет распределяться по 3 направлениям: улучшение электроснабжения, улучшение социальной инфраструктуры, финансирование объектов, приносящих доход. При этом члены сообщества самостоятельно определяют, куда и на какие цели направлять гранты в реализации сельских проектов. Это могут быть объекты социальной инфраструктуры, например, ремонт школы или ФАПа, и другие объекты, которые будут приносить прибыль и трудоустраивать молодежь. Эксперты АРИС уже провели масштабную кампанию по социальной мобилизации местных жителей на предмет анализа потребностей населения. Ожидается, что проект не только покроет все вложения, но и даст высокую прибыль. Согласно Генеральному соглашению, с начала коммерческой эксплуатации проект КАСА-1000 проработает 15 лет, но при наличии свободной энергии он становится бессрочным и дает возможности для развития энергетического сектора Кыргызской Республики.